корабль взяли ночью. Набиты трюмы в нем битком. И в каждой бочке для маски черный ром. И все напились крепко, и трезвых не осталось. Дозорный крикнул резко, вдали замечен парус. Проклятие! Нам догонку отнять не на парад. Идет резьбою танкой украшенный фрегат. Рубите сбор, гарнисты! Эй, боцман! Режиссер! Тащи-ка Джона! Быстро! Пусть к пушкам подойдет на всем Карибском море. Он первый канонир! Пробил врагам на горе в бортах немало дыр. Он пьяный, доложили. Лежит бревно, бревно. А ядра утопили, спина уже давно. Мерзавцы, я публично клянусь, колю слею, то всех помешу. Лично на бомбрам грота рею. Но тут фрегат догнал нас. И так из пушек врезал, чтоб бомбрам рею грот брас. И грота стенгу срезал. Проклятие! Видно, песни веселые не петь. Тонуть мы будем вместе, а может быть, висеть. Эй, порох насыпайте в помойное ведро и в пушку забивайте, заменит нам ядро. Тащите Джона, черти, пришлите в глотку ром. Поможете, если верьте, на части разорвем. Он целился, рыгая, и ром храбал из кружки. И грохнула большая облёванная пушка. И словно боевое чугунное ядро летит горя и боя помойное ведро. Горит у них огромный на палубе пожар. И вспыхнул с адским громом гигантский красный шар. Лишь летят обломки, дымятся и горят. Где был резьбою тонкой украшенный фрегат. И даже к нам осколки со свистом долетали. Мы рты разъемов долго на палубе стояли. Черт с вами, черти, пейте ямайский черный ром и мне ведро налейте. Сегодня и умрем.